Здравствуйте, это программа «Интервью», и у нас в гостях старший научный сотрудник Мемориального дома-музея Сергея Аксакова Галина Иванова. Галина Олеговна, здравствуйте. Здравствуйте. В Башкортостане проходит в этом году 35-й международный Аксаковский праздник. Расскажите о вкладе Сергея Тимофеевича Аксакова в целом в культуру. Имя Сергея Тимофеевича известно во всем мире. Не случайно 1991 год ЮНЕСКО объявила во всем мире годом Аксакова, праздновали 200 лет со дня рождения писателя. Его книги были переведены во второй половине XIX века практически на все основные языки мира, а в конце XX века книга об Уфе, о доме, где прошли ранние детские годы нашего великого земляка, была названа в Англии бестселлером. Эта книга называется «Детские годы Багрового внука». Но это автобиографическая книга, и Аксаков изменил некоторые имена, фамилии. И, в общем-то, надо понимать, что это детские годы Аксакова внука. Мы как-то подчеркиваем 35-й Аксаковский праздник, 35 лет, как открыт мемориальный дом-музей Аксакова. В этом году республика новое придумала такое мероприятие. В течение месяца, с 1 сентября, Аксаковский фестиваль, куда включились по разным поводам 250 мероприятий, в том числе и непосредственно 26-го, 27-го Аксаковские мероприятия центральные. 26-го в Мемориальном доме музея Аксакова будет открытие выставки, награждение студентов, участников русского, добавим, Аксаковского диктанта, который прошел в рамках праздника 18 сентября. Было 10 площадок в городе, в том числе задействован был кампус. Имя Сергея Тимофеевича Аксакова связано не только с Уфой, это Белебеевский район, Уфимский район. Да. Вот после мероприятия в Уфе, самое центральное, которое в Аксаковском народном доме, торжественный вечер, возложение цветов к памятнику, который был открыт к столетию со дня смерти писателя Аксакова в 1959 году, на следующий день принимают участие районы нашей республики, связанные с именем Аксакова. Это, в первую очередь, наверное, Кармаскалинский район, деревня Старые Кишки, при Аксакове называлась Сергеевкой. Там наш земляк провел 2 летних месяца. Прекрасная рыбалка. И, в общем, запомнил на всю жизнь красоту этих мест. Там есть Аксаковский зал в школе, там памятник Аксакову, там очень жители вот этого микрорайона собираются, очень душевный праздник проходит, очень душевный. Зубово, имение под Уфой, имение дедушки писателя Зубова Николая Семеновича, который был первым хозяином дома середины XVIII века, где сейчас и находится мемориальный музей Аксакова. И в Зубово также при школе установлен памятный знак, и там проходят торжества, учащиеся какие-то свои работы читают, выставки декоративно-прикладного искусства и вообще праздник Уфимского района. Также Никольская Касимова, деревня, которая растворилась в микрорайоне Шакша, там тоже при школе проходят торжества. И Белебеевский район. Белебеевский район, село Надеждино, которое Аксаков получил в наследство от своего отца сразу же после свадьбы. Там он планировал прожить 10 лет и заниматься тем же, что его дед и его отец, выращивать хлеб, зерновые. В общем-то, жили практически натуральным хозяйством. Но были неурожайные годы, и потом сгорел усадебный дом, он перебрался в Москву и служил. Но вот это место тоже очень знаковое, потому что там рождались его дети. Родился Иван Аксаков, Иван Сергеевич, святой человек для России. Там он был, и сохранилась церковь во имя Дмитрия Солунского. Она была восстановлена и районом, Аксаковским фондом. И, в общем, там историко-культурный центр Надеждина сегодня. И церковь, и воссозданный на фундаменте по изображениям дом, где жил после свадьбы Аксаков, где рождались его дети. Ну и в целом, даже вот вспоминая его рассказы о природе, вот, как вы уже перечислили, многие места, где он проживал, проводил время, они описаны в его художественных произведениях.
Да, но самое его любимое место было Оренбургское Аксаково, потому что он Уфу покинул, когда ему было около 8 лет. Умер другой дедушка, отец, который служил прокурором в Верхнем земском суде, подал в отставку, вещи забрали, дом продали, навсегда Аксаково покинули Уфу. И вторая половина детства прошла на лоне природы. И отец, и нянька Аксакова, молодой человек Евсеевич, который был представлен к Аксакову сразу же после рождения, страстно любили природу, были рыбаками и охотниками, но они и умели любоваться красотами природы. И вот этот дар и любования и наслаждения природой, без которой Аксаков не мог жить, все это отразилось в его охотничьих книгах. Записки ружейного охотника, записки о ловлях рыбы. Вот поэтому можно сказать, что Сергей Тимофеевич Аксаков, можно сказать, был родоначальником вот этого направления, а именно описания природы, не так ли? Ну, я имею в виду русской литературе. Не совсем так. Охотничьи книги были известны и в Европе, но, например, у нас есть книги английских литературоведов, которые с восхищением делают анализ охотничьих книг Аксакова. И в чем заключается основной смысл их вот этого литературоведческого анализа? Они просто говорят «ах» и приводят целые куски описания природы Аксакова. То есть у него был необыкновенный дар слова, необыкновенная чистота. Образы очень простые, но Гоголь, когда слушал какие-то коротенькие рассказики из записок ружейного охотника, он, вспоминает современники, не сводил глаз и слушал Аксакова, затаив дыхание. Он был мастер слова. Вот у меня вот такой вопрос. Вот вы накануне говорили, что начиная с 19 века в отношении Сергея Тимофеевича Аксакова в России проводятся памятные мероприятия, не так ли? Да, уфимцы и жители тогда Уфимской губернии всегда почитали память земляка своего великого, потому что нельзя остаться равнодушным, взяв в руки книги Аксакова. В фольклоре многих народов мира есть понятие мертвой и живой воды. Книги Аксакова – это поистине живая вода, и в буквальном смысле. И, конечно, очень любили Аксакова, и вот в 1891 году уфимцы решили переименовать старинную улицу Каретную Аксаковской. Праздновали 100 лет со дня рождения писателя Аксакова. Родился он 1 октября 1791 года. Теперь это место называется сад имени Аксакова. Дом, к сожалению, не сохранился. Пожары раньше в Уфе были частыми. Он сгорел в начале 1820-х годов. Но семья там жила недолго. После рождения мальчика решили переехать в родовой дом Зубова дедушки. И туда семья перебралась. Аксакову в то время было 2-3 года. А вот смотрите, основной же посыл международного аксаковского праздника рассказать людям о его малоизвестных даже фактах, поскольку вот в Доме-музее Аксакова многие уфимцы и гости столицы знают и знакомятся с его творчеством, с его жизнью. Но и в целом, как ни крути, это и продолжение работы ваших коллег, соответственно, по раскрытию таких малоизвестных фактов. А какие есть еще малоизвестные факты, вот коротко, о которых не знает, допустим, я, не знаю, или кто-либо иной? Да, большинство, как ни странно, уфимцев не знает, что у нас в центре Уфы находится старинное здание, которое строил весь народ России, когда отмечали печальную дату 50-летия со дня смерти писателя Аксакова. Инициатива родилась в Уфе. Губернатор Ключевёв создал Аксаковский комитет. Но инициативу подхватили во всей России, благословил император Николай II. Стали собирать средства, только благотворительные пожертвования на строительство необычного памятника писателю Аксаковского народного дома, где бы могли удовлетворить свои духовные запросы все слои населения Уфимской губернии. Думали о людях небогатых, которые могли прийти в библиотеку, послушать лекцию, посетить на 2-м этаже музей. Аксаковский народный дом строил весь народ России, и он был построен в 1914 году практически. А когда отмечали 50 лет со дня смерти, в центре Уфы была открыта Аксаковская общественная библиотека в здании Александровского училища. Теперь на этом месте Министерство МВД, то есть центральная улица 7. А когда был построен Аксаковский дом, вот эта общественная Аксаковская библиотека переехала
уже новое здание. И на фотографиях 1920-х годов можно увидеть с левой стороны от входа написано «библиотека». Это Аксаковская библиотека. И еще интересно, что газета «Уфимская жизнь» сохранила факт. По рекам вокруг Уфы ходил корабль, пароход «Аксаков». Тоже такой малоизвестный факт. И в фондах музея хранятся книги из Аксаковской библиотеки с печатью. Есть записочка, которую сотрудники библиотеки отправили на правую и белую должникам с просьбой, чтобы они вернули, уже прошел срок, назначенную книгу. Ну и рядом с Аксаковским домом, с левой стороны, памятник Аксакову, его бюст. Он был установлен в советское время в 1959 году, 100 лет со дня смерти Аксакова. И традиционно вот в аксаковские дни уфимцы, гости праздника, возлагают цветы. И в этом году это будет 5:30 в пятницу возложение цветов, а в 6 часов вечера начинается торжественный вечер, концерт мастеров искусств нашей республики. Ну и там другие мероприятия в Аксаковском народном доме, театре, Башкирском театре оперы и балета. А Галина Олеговна, вот расскажите, какую книгу принесли, что это за работа? Да, в этом году на Аксаковский праздник, он называется международный, приезжают гости из Сербии, из Болгарии. И гость из Сербии Ранко Гайкович, председатель русско-сербского общества, президент организации «Русское собрание Сербии», будет презентовать книгу «Сербы и русские братья по промыслу Божию». А о чем данная книга, расскажите? Это книга о том, что, по сути, то есть мы братья по языку, по вере братья, и сербы более всех из славянских народов почитают Россию. То есть Международный Аксаковский праздник, это, можно сказать, площадка для того, чтобы объединились народы наших, то есть я имею в виду народы России и дружественных стран, не так ли? Да, так и было. Вот до военных событий приезжали на Аксаковский праздник из Европы, из Англии неоднократно приезжали гости, из Австралии. И братья славяне, конечно, болгары, сербы приезжали, в общем-то, каждый год. И в этом году тоже хочется сказать, что приезжают, но тоже уже не первый раз, прямые потомки Аксакова. То есть троюродный трижды правнук Аксакова живет в Москве, Сергей Витальевич Аксаков. И приезжает на праздник его супруга Мария Маевна и дочь Мария Сергеевна, которая учится в 7 классе. Очень милые люди. И важно, чтобы они были на празднике. Хотя у нас в Уфе тоже живут уфимские родственники Аксакова. Знаменитая династия врачей Соколовых, которые роднятся с писателем по линии его любимой тетушки Аксиньи. Они работают в клиниках Уфы и в республиканской детской больнице. То есть это замечательные люди, и они тоже придут на Аксаковский праздник. Родственников очень много мы обнаружили за эти годы, и они помогли наполнить, насытить музей условно-мемориальными вещами. Потому что я сказала, что были все вещи перевезены в Оренбургское Аксаково, но за 35 лет существования музея у нас тоже появились мемориальные, условно-мемориальные вещи, которые принадлежат родственникам и потомкам Аксаковых. Благодарю Галину Олеговну за беседу. А я напомню, у нас в гостях была старший научный сотрудник Мемориального дома-музея Сергея Тимофеевича Аксакова Галина Иванова. Это была программа «Интервью». До свидания и до скорой встречи.